Дорогие друзья, пожалуйста, помните и знайте о том, что антибактериальная терапия не одно и то же, что противовирусная терапия. К сожалению, причины развития этих заболеваний абсолютно разные, потому что разная природа их возникновения. Антибиотики никогда не применяются при вирусной инфекции, более того, они могут быть опасны. Поэтому еще раз хочется подчеркнуть, что если развивается вирусная инфекция, здесь надо немедленно обратиться к врачу, не заниматься самолечением и получать уже четкую, квалифицированную, профессиональную противовирусную терапию.